Hare Krishna. Hare Krishna. Rama Bhadra, the little dancer in Sochi. I was teaching him how to say Hare Krishna. Есть такой очень юный танцор в Сочи, его зовут Рама Бхадра. Я однажды его учил повторять Харе Кришна. The son of Tungabhadra. Это маленький сын Тунгабхадры. Whole lot of Bhadra in that family. В этой семье много Бхадры, то есть того, что благоприятно. So we're going, Hare Krishna! And he's going, Hare Krishna! И я ему говорил вот так, Hare Krishna, и он так же повторял. Like Krishna's Babaji Maharaj. That's, he's going, Hare Krishna! Как Кришнадас Бабаджи Махарадж, он так говорил. But then he's always saying it loud, so I had to go, Hare Krishna, Hare Krishna. Но потом он после этого всегда повторял так громко, поэтому мне пришлось его научить и тихому повторению. Then he would go, Hare Krishna. И тогда он также тихо. But then every now and then on his own he'd go, Hare Krishna! Ну и тогда сам по себе он все равно начинал громко кричать Hare Krishna. So I assume he's doing well. Поэтому я полагаю, у него все хорошо. Like the, was it the father of Srinivas Acharya? Как отец Шриниваса Ачарьи. I told that he, when Mahaprabhu left Navadvip to take sannyas, of course the devotees were plunged into an ocean of sorrow and anguish, separation. Когда Махапрабху покинул Навадвип, чтобы принять сannyas, то все преданные погрузились, они начали тонуть в океане грусти и печали разлуки. They were thinking, what had they done wrong? What offense had they committed that Gauranga Nimai Pandit was leaving Navadvip? Они все думали, что же мы сделали не так, какие же ошибки мы совершили, если наш Гауранга Нимай Пандит покинул нас, ушел из Навадвипа. And Srila Guru Maharaj, they sang this song that we don't know if it's any book or anywhere, just the line, a line he sang from that, they're expressing their feelings. И Шрила Гуру Махарадж рассказывал, что при этом они пели песню. Мы не знаем, есть ли эта песня в какой-либо книге, но он, Шрила Гуру Махарадж, пел, по крайней мере, одну строку из нее. И Шрила Гуру Махарадж сказал, «Надия даркоре гора джайре». Like that. Таким Meaning, образом. Saying that the light of Navadvip has left. Это And значит, when will he return? Это значит, That's the mood of their expression. Это значит, свет Навадвипа ушел. Когда же он вернется? Таково настроение. So we know that Mahaprabhu, he went to Katva to take sannyas. Итак, Махапрабху отправился в Катву, чтобы там принять саньяс. The Bhagavatam, the cryptic sloka in the 11th canto. Bande Mahapurushate Charananavindam is 11th canto. Tyaktva Sudustu Jasurev Chita Raja Lakshmin. Dharmarja-vacha-sa-yaragadaranyam mayam rigam duetam ipsitam anbadhavat bande maha purushate charanarvindam. It's ostensibly this sloka is about Ramachandra being exiled to the forest. В 11-й песне Шримад-Бхагава там есть загадочная шлока. В ней, на первый взгляд, говорится о Рамачандре, о том, как Рамачандру выгнали с трона в лес. That he's giving up the kingdom, the royal throne, and being exiled to the forest.
о том, там говорится, что он оставил трон, отказался от царства и его и был изгнан в лес. And we should think about this something extraordinary that imagine Ramachandra, he's going to be crowned the king of Ayodhya in the morning, the next morning. It's on the eve of his coronation. And he's informed, there's a lot of history in Ramayana, we're just in summary form. He's informed on the night of his, the eve of his coronation, that you're being exiled to the forest. And we're told, without inquiring, without raising an eyebrow, he prepares to go to the forest in exile, getting that order from his father. И только представьте, каково было тогда положение в случае Рамачандры. Утром его должны были короновать, он должен был стать царем Айодхи. И накануне вечером ему сообщают, в Рамаяне рассказана целая история, объясняющая что и как, но сейчас скажем только кратко. В итоге ему сообщают, что ты вынужден покинуть царство, ты не можешь стать королем, тебя выгоняют. И он безо всяких вопросов, без возражений, не подняв даже брови, немедленно приготовился, чтобы уйти. Ему бы достаточно было того, что отец ему сказал. So ostensibly, and it's saying, you know, it appears to be talking about the exile of Ramachandra, and it is from one perspective. Итак, с одной стороны, в своем очевидном значении этот стих говорит об изгнании Рамачандры. But the great Gaudiya commentators take it in another direction toward the Leela of Gauranga Mahaprabhu. Но великие комментаторы Бхагаватам уводят значение этого стиха в другую сторону, в сторону Шри Чайтаньи Махапрабху. Чактва судуштуджа сурепчата раджа лакшмин. Шрила Гуру Махарадж says that he had to, what is the throne renounced by Nimai Pandit, is the imperial throne of the love in the heart of Vishnu Priya Devi. В этом стихе сказано, что он отказался от трона, и Шрила Гуру Махарадж поясняет, о каком троне идет речь. Он отказался от императорского трона любви, живущей в сердце Вишну Прии. Which is inconceivable to us. Для нас это непостижимо. How much love and affection is possible. Сколь огромная любовь и нежность бывает. And sometimes Srila Guru Maharaj will say, credit her, but she's given him for our salvation. Шрила Гуру Махарадж иногда даже говорит, что это ее заслуга, благодаря ей мы обрели освобождение. Just as sometimes we'll say, Haridas Thakur, Advaita Charja and Haridas brought Mahaprabhu down, Krishna down as Mahaprabhu. Так же, как иногда говорят, что это Адвайта Ачарья вместе с Харидасом, они привели сюда Кришну, когда тот явился как Махапрабху. But how much suffering of separation from Сачи, Мата and Вишну Прия Деви. Но сколь огромны были страдания разлуки для Вишну Прии Деви и Сачи Маты. She was 14. В то время Вишну Прии было 14. So it says Arja Vachasa Yaragara Aranyam, that here Aranya, the forest, like the sannyas name Aranya, it's equated with sannyas. И там сказано, он был изгнан в лес Аранья. В данном случае нам поясняют, что Аранья, лес приравнивается к принятию саньясы. Arja Vachasa means those Brahmins who were committing aparad to Nimai Pandit. А под Ария Вачаса подразумеваются те браманы, которые оскорбляли Нимай Пандита. And we're told at the time of the sannyas,
Mahaprabhu, he looks so beautiful that, and there's a crowd thronging around him, and it's time to shave his head, and that's putting all of the crowd, the devotees in the crowd, are in intense anxiety. They can't tolerate that the beautiful curling hair of Nimai Pandit will be shaved away. И нам говорят, что Нимай Пандит при этом, при принятии саньясы, был настолько красив, что там собралась, там в то время собралась огромная толпа, много преданных было в этой толпе, люди метались. И когда Нимай Пандита должны были обрить, преданные были не в состоянии стерпеть, что столь прекрасные, красивые волосы Нимай Пандита должны быть обриты. So Srila Guru Maharaj said that they threatened Keshava Bharati. If you go ahead with this sannyas, then we will destroy your ashram. И поэтому Шрила Гуру Махарадж объясняет, что они, некоторые люди, угрожали Кешаве Бхарати, который давал саньясу Махапрабху, если ты дашь ему саньясу, мы уничтожим, разнесем твой ашрам. Hare Krishna. That's so beautiful. They can't tolerate this. Он настолько красив, что они не в силах стерпеть это. So they're threatening the Maharaj. И поэтому угрожали Махараджу. And Keshava Bharati, he's looking for some diplomatic way out of this situation. And he's saying, you're so young. He's 24 years old. He's saying, you have to get your mother's permission. Then and then only will I give these sannyas. И Кешава Бхарати пытался найти дипломатический выход из сложившейся ситуации. И тогда он сказал Махапрабху, ты столь юн, ему тогда было 24 года, поэтому тебе необходимо сначала получить разрешение твоей матери. Только тогда я смогу дать тебе саньяс. Махапрабху had already swum across the Ganges river in the evening and ran there like a madman. Now he started running back to Navadvip to get his mother's permission. Итак, в течение этого дня, до этого, Махапрабху уже успел пересечь реку Гангу и прибежать туда, к этому вечеру, и только услышав слова Кешава Бхарати о разрешении матери, он немедленно бросился бежать в Навадвип за разрешением. And then Kesava Bharati thought, he's so charming, his beauty is so compelling, of course he'll convince her. И тогда Кешава Бхарати подумал, он так очарователен, его красота настолько притягательна, что без сомнения он убедит свою маму. He's so beautiful and charming, he could convince anyone of anything. Он столь красив и очарователен, что способен убедить любого в чем угодно. So he calls him to return, and somehow they enlist a barber and shaving the head of Nimai Pandit. И тогда он позвал Нимай Пандита назад, и тогда они нашли бродобрея, парикмахера, чтобы тот обрил голову Нимай Пандита. And Guru Maharaj has written that sloka. I know it just begins with laka laka lochaneshu, tears falling from the eyes of millions, they're all wailing. Шрила Гуру Махарадж описывал это в своей шлоке таким образом, что слезы текли из глаз людей, миллионы людей выли. Something harsha varsha, I can't remember that, but it's in the Premadama Devam Stotram. Это стих из Премадхама Дева Стотрам. And that's barber having shorn the locks of Nimai Pandit, he vowed to never shave another head as long as he lived. И этот парикмахер, после того, как он обрил голову Нимай Пандита, поклялся, что больше в своей жизни никогда никого не будет брить. So, Guru Maharaj said, afterwards he took up the profession of a sweet maker. И поэтому Шрила Гуру Махарадж говорит, что после этого он, этот парикмахер, стал кондитером. And it was said that those sweets had, they were extraordinarily sweet. И еще говорится, что эти сладости, что он делал, были необычайно сладкими. Because he touched the sweetness personified. Ведь он прикоснулся к тому, кто был сладостью собственной персоной.
Rupa Goswami and his, well, Guru Maharaj and Rupa Goswami have given slokas describing the beauty of Gauranga Mahaprabhu. Шрила Гуру Махарадж и Шрила Рупа Госвами написали шлоки, описывающие красоту Шри Гауранги Махапрабху. And Rupa Goswami, he says, Raso Dama Kamar Buddha Madura Dama Ujula Tanur Jatinam Utankshas Tarani Karabhidyoti Basana Hiranyanam Lakshmi Bhavan Abhivavan Angika Rucha Satchetana Kame Punar Apidrishor Yashati Padam Rasa Udam Raso Dama Kamar Buddha Madura Damojula Tanur. Saying if 10 million cupids were Raso Dama Damojula, like in full bloom, 10 million cupids in their highest intensity, radiating cupidity. That sort of sweetness, Madhura Damojvala Tunur, was radiant in the divine form of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Rupa Goswami описывает красоту Гауранги Махапрабху следующим образом, что если взять красоту 10 миллионов купидонов в самом цвету, в пике их красоты, когда они все сияют, сочатся всей своей, так сказать, купидонностью, всем своей притягательностью, вот эта красота, она дает лишь отблеск представления о красоте Шри Чайтани Махапрабху. Vidyoti Basana, so radiant that this jati, his sannyas clothes, they're glowing. The clothes coming, they're also glowing. Махапрабху сиял, светился настолько сильно, что казалось, что его саньяские одежды сияют. Hiranyanam Lakshmi Varan Vibhavan Angika Rucha. And due to being covered by the heart and halo of Srimati Radharani, saying Hiranyanam Lakshmi Varan, that the highest type of gold, first class gold, pales in comparison to that divine radiance. Шрила Гуру Махарадж говорит так, что, что его сияние было настолько сильно, поскольку он принял в сердце сияние Шримати Радхарани, то его сияние было настолько сильно, что даже сияние первоклассного золота высшей пробы бледнеет в сравнении с ним. So, Шрила Кришнадас Бабаджи Махарадж, he and Guru Махарадж said, why you have like my songs so much? And my poetry so much that everywhere you go, you're singing. And he said, because it reminds me of Rupa Goswami. I see what you've written, what he's written, and what you've written, the same quality. Однажды Шрила Гуру Махарадж спросил у Кришнадаса Бабаджи Махараджа, а почему ты так любишь мою поэзию, мои произведения, что везде, где бы ты ни появлялся, ты обязательно их поешь? И тот отвечал, потому что я считаю ее не отличной от поэзии Рупы Госвами, я вижу одно и то же качество в стихах Рупы Госвами и в твоих. Гуру Махарадж говорит, «Сварна коти дарпа наба дейхо варна гауравам». Padma Parijata Ganda Vanditanga Sorabham Koti Kami Murchitangri Rupa Rasa Rangaram Prema Dhamma Deva Meva Nomi Gaura Sundaram Svarna Koti Dharpanaba Deho Varna Gauravam. Like 10 million brilliant mirrors of gold. That type of radiance. А Шрила Гуру Махарадж пишет, что сияние Махапрабху было подобно сиянию 10 миллионов золотых гор. Who can see that? Кто в состоянии смотреть на это? Rupa Goswami can see that. Guru Maharaj can see that. Но Шрила Рупа Госвами видел это, и Шрила Гуру Махарадж видел это.
when Kesi demon came to Vrindavan, one of Kamsa's revolving plan how to kill Krishna, he came as a asuric horse. They're all wizards, like black wizards, and they assume different forms. When at one, he's coming to kill Krishna, and Krishna's holding his left hand in his stomach like this. He goes, "You want something to eat?" And Kesi comes like this, and then Krishna puts his whole left fist down his throat and his body, and expands and kills him. It's mentioned that Krishna's hands, we hear from many different places, they're very soft. They're inconceivably soft. The gopis are very worried about the softness of Krishna's hands, his lotus feet, the Vrindavan forest, there's so many pebbles. Like, so they're saying, how is it that that's not what Kesi felt? What he felt, it was like a hot iron rod stuffed down his throat. The soft lotus hand of Krishna. So Vishwanath Chakrabarti says, just like the tongue under the influence of jaundice cannot appreciate sweetness. So those who are in ignorance, they're not seeing the sweetness, the softness, the beauty, the radiance. Как в Кришна лиле, когда как часть плана царя Камсы, чтобы убить Кришну, его постоянных планов убить Кришну, он послал демона Кеши, чтобы тот попытался убить Кришну. Демон Кеши пришел в облике демонической лошади. Все эти соратники Камсы были черными колдунами, черными магами и могли принимать различные облики. И так, в образе этой лошади он пришел, предстал перед Кришной, и в это время Кришна выставил левую руку и сказал, ну что, хочешь я тебе угощу кое-чем, хочешь кое-что съесть? Тот демон бросился на него, и когда тот подскочил к нему, Кришна ударил своей левой рукой, погрузив ее прямо ему в горло. Затем он расширился в размерах и тем самым убил этого демона. И говорится, что вообще говоря, руки и ноги Кришны невероятно нежны, мягкие. Гопи часто беспокоятся о том, как же Кришна со столь нежными руками или стопами будет шагать по Вриндавану, по его камешкам или сучкам. Но в данном случае, почему демон ощутил нечто иное? Вишванатха Чакраварти Такура объясняет, что подобно тому, как язык больного желтухой не в состоянии оценить сладости, так и здесь. Демон Кеши почувствовал, словно в его глотку вогнали раскаленный железный прут. И поэтому те, кто находится под влиянием невежества, не в состоянии оценить подлинных качеств и нежности Кришны. It's all about conception. Важна концепция. Perception. Восприятие. Subjective culture. Внутренняя субъективная культура. Krishna says that the arrows of Bhishma, when Krishna was told that he tells Arjuna, you promise, because I sometimes break my promise. Bhagavad Gita, he said, Kaunteya prati janahi na me bhakta pranashyati. Says Arjuna, I want you to tell everyone that my devotee will never be vanquished. Because sometimes I have to break my promise. Есть один момент, связанный со стрелами, что дед Бхишма пускал в Кришну. Есть особая причина, почему Кришна в Бхагавад-гите попросил Арджуну сказать. Он говорит, не я говорю, а ты, Арджуна, расскажи каждому, что кто предается мне, тот никогда не погибнет. Причина этого в том, что Кришна понимает, иногда я сам, даже когда даю слово, вынужден его нарушать. At Krishna, you know, but his devotees are truthful. Этот Кришна, знаете ли, он такой, но его преданные, они правдивы. Gurudev said to us, I will never believe anything said by a Bengali. Гурудев однажды сказал, я никогда не поверю ни во что, о чем мне говорит бенгалец. In fact, what they say, I'm against that. Скорее, что бы ни говорили бенгальцы, я против. And then we're like, but Maharaj. Но мы не понимали, но Махарадж как? And he said, oh,
Guru Maharaj, Swami Maharaj, myself, we're reliable. И тогда он подумал и сказал: да, но Гуру Махарадж, Свами Махарадж, я, мы надежны. Like, these are the three. Вот эти три. So, therefore, and I mean, Krishna is not a Bengali, just for the record. Ну и заметим в скобках, что Кришна не бенгалец. But he lies like a Bengali. Но врет как бенгалец. That's another question. So, Krishna, he's telling Arjuna that because he may break his promise. So, how does he break his promise? Итак, Кришна просил Арджуну пообещать это, потому что он знал, что иногда он вынужден нарушать свое обещание. Но почему, в каком случае он нарушил свое обещание? He told in Kurukshetra war, I won't participate, won't take up any weapons, I won't fight, I'll just be there in advisory capacity. Он обещал ранее, что в этой битве на Курукшетре я не буду принимать участие лично. То есть я не возьму в руки оружие, я не буду сражаться. Я буду там лишь в роли советника. And actually, charioteer does advise the his lord, who he's driving for. He does give advice. He's not a passive. Naturally, he should give advice. He sees certain things, he gives advice. И на самом деле колесничий и правда обычно советует своему господину, колеснице, которого он управляет, поскольку он, колесничий, видит какие-то вещи, которые не видны другому человеку, и поэтому он дает советы. And Guru Maharaj said in this regard, again, it's proof, like, it doesn't matter what you assemble on the objective side of the equation, in terms of amassing troops, weapons. Arjuna has Krishna as an advisor. И если мы коснулись этой темы, то можно заметить слова Шрилы Гуру Махараджа в этом отношении. Он сказал: в этом уравнении не важно, сколь много вы набрали на объективной, материальной стороне, какое количество армий, воинов и прочего. Важно, что на другой стороне советник – это сам Кришна. He's following Krishna conception. Он, Арджуна, следует Кришна концепции. He's got the central conception of the infinite, the supreme reality as an advisor. Насколько это невероятно, что в качестве своего советника он обрел центральную концепцию безграничного, абсолют собственной персоной. Well, we hear that Duryodhana. He thought Bhishma has too much affection for the Pandavas, and he's not fighting full throttle, wholehearted. He's holding back. Дурьодхана в какой-то момент решил, что Бхишма на самом деле питает большую нежность и любовь к Пандавам, и по этой причине не сражается в полную силу, сдерживает себя в сражении. And Дроначарджа, so who? They get, I forget whether it's from, I believe it's from Dronacharya, but so they get 5 arrows. Each one is meant for a Pandava. And Bhishma says, tomorrow I'll kill them all. И, возможно, это был Дроначарья, так или иначе, у них было 5 стрел, по одной на каждого Пандава. И тогда Бишмадев сказал им, завтра, в завтрашнем сражении, я убью всех 5. But we know, they fight during the day, and at night there's encampment. Мы знаем, что они сражались днем, а вечером уходили в свои лагеря. And sometimes the camps they visit. И иногда ходили в гости в лагерь врага. So, Bhishma, I believe, owed a favor to Arjuna or Yudhisthira. I forget exactly whom. И Бишмадев был должником Арджуны или Юдхиштхиры. So they go to the camp, and at Krishna's behest, Krishna says, "I want you to go over there, and now's the time to ask for that favor."
И тогда по просьбе, по настоянию Кришны, они, пандавы, отправились в лагерь врага для того, чтобы получить этот долг, напомнить о долге. And when Pandavas come, Duryodhana is saying, if you want us to declare you victors without fighting, we're prepared to do that. И в какой-то момент Дурьотхана сказал прибывшим гостям, если вы хотите, чтобы мы объявили, что вы победили без сражения, то мы готовы. Totally unacceptable to Kshatriyas. Но для кшатриев это было совершенно неприемлемо. He knows that. И он прекрасно это знал. But if you want us to say you won without a fight, we'll do that. I'm prepared to do that. I'm that generous. И поэтому он говорил, я настолько великодушен сегодня, что я готов исполнить даже такую просьбу. Если вы попросите меня, чтобы объявить всем, что вы выиграли это сражение без дальнейшей битвы, то я готов признать поражение. Said, no, that's not what we want. Они сказали, нет, мы хотим не этого. What do you want? А чего хотите? Those five arrows. Эти пять стрел. So they give the five arrows. И они отдали эти пять стрел. And leave. И ушли. Then Bhishma vows, tomorrow before the sun sets, Arjuna will be dead. И тогда Бхишма поклялся, завтра до заката солнца, еще до заката солнца, Арджуна будет мертв. And they're fighting, and Arjuna is in trouble. И они начали сражаться, и у Арджуны начались проблемы. Fighting of Bhishma, and his chariot's now broken. They're in big trouble. Он начал сражаться с Бишмадевом, и его, колесница Арджуны была разбита. Он был в большой беде, и в этот раз Бишма уж точно наверняка собирался убить Арджуну. And Krishna becomes so enraged, he picks up the chariot wheel, rips the wheel off the chariot, and he's got a giant chariot wheel, and he's coming to crush Bhishmadev. И Кришна пришел в такую ярость от этого, что схватил колесо колесницы, отломал колесо колесницы, схватил его в руку и бросился к Бишмадеву, чтобы сокрушить его. Ратангапани. And that actually an Eka Chakra. That's what they're talking. That's one of the names behind Eka. That's the chakra. И эко-чакра, есть разные истории, объясняющие название эко-чакра, но говорят, что это и есть то самое одно колесо, эко-чакра. Чакра is Krishna's death weapon. Потому что чакра – это смертоносное оружие Кришны. When Akrura came to see Krishna, get Krishna Balaram in Vrindavan, and he came and he was saying, and he will... He's thinking and anticipating, Balaram, they will receive me nicely, and the Lord will bless me. And all the things he imagined would happen, happened upon his arrival. Как Акрура, когда готовился к прибытию Кришны и Баларамы, он представлял себе, что и тогда они примут меня, особят меня любезностями, и все, что он представлял себе, так и произошло. When Krishna made a gesture, a gracious host, benevolent gesture to Akrura like this, he saw the chakra in his palm, and he understood Kamsa's dead. И в какой-то момент Кришна сделал великодушный жест в сторону Акруры, и когда тот сделал этот жест, то на ладони Кришны Акрура увидел знак чакры, и увидев этот знак, Акрура сразу же понял, Камса мертв. You understand? They're having a polite conversation, but Krishna just flashed the chakra like a nanosecond. Akrura could understand what's about to transpire. Они вели милую, вежливую беседу, и Кришна лишь невзначай на долю секунды показал чакру на своей ладони, и этого было достаточно, чтобы Акрура понял, что будет дальше. So, Bhishma shooting arrows at Krishna. Но возвращаемся на Курукшетру. Там Бишма стрелял, спускал стрелы в Арджуну. At Krishna. В Кришну. And the arrows are hitting Krishna. И эти стрелы попадали в Кришну. Krishna bleeding. У Кришны шла кровь. And the Bhagavad commentators say, for Krishna, from his devotees, this was an affection and exchange. They were like love bites.
И комментаторы Бхагаватам объясняют, что поскольку это был обмен чувства между Кришной и его преданным, то Кришна чувствовал эти попадания стрел как любовные укусы. And he felt like he was being garlanded. His arrows were like flowers garlanding him. И он чувствовал, что словно на него одевают гирлянду. Эти стрелы, они ему казались цветами, из которых сплетается гирлянда. So the subjective aspect and the subjective qualifications of the seer reveal everything. Поэтому субъективный аспект, субъективные качества смотрящего, это от этого все зависит. So Gurumaharaj says, Svarna Koti Dharpanava Deho Varna Gauravam Padma Parijata Ganda Banditanga Sauravam Koti Kami Murchi Tangri Rupa Rasa Rangaram. Saying, because sometimes the question may come, Krishna is already reality of the beautiful. He is Akila Rasamrita Murti, ecstasy personified. What could be better than that? Шрила Гуру Махарадж объясняет, что иногда мог бы возникнуть такой вопрос. Если Кришна – это уже сам прекрасная реальность, красота, очарование, Акила Расамрита Мурти, экстаз собственной персоной, что может быть прекрасней этого? Кандарпа коти камания вишеша шобхам, inconceivably beautiful. Он непостижимо красив. But if Krishna combines with Srimati Radharani, then what sort of beauty enhancement will be visible? Но если Кришна объединяется со Шримати Радхарани, то какого рода возросшая, улучшенная красота явится в результате? So here Gurumaharaj is saying, Koti Kami Murti Tangri Rupa Rasa Rangarang. 10 million cupids, they'll swoon seeing the beauty of Gauranga Mahaprabhu. И поэтому в этом случае Шрила Гуру Махарадж, описывая красоту Гауранги Махапрабху, говорит, увидев его красоту, 10 миллионов купидонов упали бы в обморок. So Srinivasa Charja's father was in the crowd at the sannyas of Mahaprabhu. И так, во время принятия саньясы Махапрабху, отец Шринивасы Ачарьи присутствовал в толпе. And when it came time for the name, first the mantram, Keshava Bharati is about to say the mantram, then Mahaprabhu says, this is the mantram I heard in dream. And Mahaprabhu says the mantram. So it's taken that he initiates Keshava Bharati into the mantram, who then gives him the mantram. И когда пришло время давать мантру Махапрабху, то Махапрабху обратился к Кешава Бхарати, сказав, я слышал во сне эту мантру, не эту ли мантру ты собирался мне дать, и сказал ее ему. Поэтому считается, что в это время Махапрабху инициировал Кешава Бхарати в эту мантру, чтобы потом получить ее от него. And that Mayavadi Sanyas mantram is Tattvamasi. Майявадская саньяса мантра – это таттвам аси. It's generally taken as, you know, you are that. Обычно ее переводят как ты есть то. Like Brahma, Ahang Brahma, that divine substance, you are that. Ну то есть Ахам Брахма, та божественная субстанция, тот абсолют, вот ты есть Again, он. Objectively. С объективной точки зрения. Subjectively from Mahaprabhu becomes I am his. Но субъективный... Gopi Bhav, I am Krishna's. Но с субъективной точки зрения та же самая мантра, согласно Махапрабху, означает «Я твой». Это Гопи Бхава, настроение Гопи, слова, обращенные к Кришне. «Я твой». Гопи Бхава, Расамрита Дилахари, Радха Бхава Дьюти Сувалита, Номи Кришна Сурупам. So, then the name, Keshava Bharati says, your name must be Shri Krishna Chaitanya, because you're giving everyone Krishna Chaitanya, Krishna consciousness. You are Krishna consciousness personified. You are the distribution of Krishna consciousness personified. Your name must be Shri Krishna Chaitanya.
И когда пришло время дать имя юному саньяси, то Кеша Бхарати сказал: «Твое имя не может быть ничем иным, кроме Шри Кришна Чайтанья, ведь ты даешь другим Кришна Четана, сознание Кришны, ты есть олицетворенное сознание Кришны, ты распространение сознания Кришны собственной персоной, поэтому твое имя обязательно должно быть только Шри Кришна Чайтанья». And the crowd, they're all looking and listening, straining to hear. В это время вся толпа изо всех сил старалась расслышать, что происходит. Сринивас Ачарджа's father, he hears this, and he starts going, Chaitanya, Chaitanya, Chaitanya. И отец Сринивас Ачарьи, он также услышал и начал повторять, Chaitanya, Chaitanya, Chaitanya. And he became lost in divine madness, saying, Chaitanya, Chaitanya. Он потерялся в божественном безумии, повторяя «Чайтанья, Чайтанья». Went back to his village, chanting «Чайтанья, Чайтанья». И вернулся в свою деревню, все так же повторяя «Чайтанья, Чайтанья». And everyone there, what happened there in Катва? Все спрашивали его, ну что там произошло в Катве? He said «Чайтанья, Чайтанья». А он отвечал «Чайтанья, Чайтанья». And everyone went «Чайтанья, Чайтанья». И все повторяли за ним «Чайтанья, Чайтанья». So Guru Maharaj said he became known as Chaitanya Das. Гуру Махарадж объясняет, что с тех пор отец Шринивас Ачарьи стал известен под именем Чайтанья Дас. The rest of his life was just «Чайтанья, Чайтанья». Всю остальную жизнь он всегда повторял «Чайтанья, Чайтанья». Hare Krishna. So Rama Bhadra is going, Hare Krishna. А Рама Бхадра, он повторяет, Hare Krishna. Did you say Srinivas Acharya was there? No, his father. He may not have even been born yet. Once someone told Guru Maharaj, devotees, they go on parikrama, visiting different holy places, and that's a wonderful thing. But not everything, this is a little cautionary advice, not everything you hear there is correct or authentic. And neither are those who are representing those conceptions. В святых местах, в Навадвипе, преданные часто отправляются в парикраму, в обход святых мест, для того, чтобы обойти их, выразить свое почтение, выслушать истории, рассказывающиеся там. И здесь Шрила Гуру Махарадж дает свое предупреждение нам. Не все, что мы слышим, не все истории, что мы слышим в таких местах, подлинные, достоверные, аутентичные. То же самое можно сказать и о тех, кто рассказывает эти истории. So there are many things they'll say. Они много что рассказывают. We have part of Bhagavad Gita written by Mahaprabhu. Они говорят, а вот здесь есть особая часть Бхагавад-гиты, написанная Махапрабху. Guru Maharaj says, we don't know about that. Гуру Махарадж говорил, об этом мы не знаем. But anyway, so here they'll say, oh, we have the Kesh Samadhi, where the hair is enshrined, entombed. И в одном месте они говорят, здесь Кеш Самадхи, то есть это место, где волосы Махапрабху похоронены, захоронены. The only known remnant of Mahaprabhu. Единственные достоверные останки Махапрабху. And Guru Maharaj said, what about the Chaitanya Charitamritam? Гуру Махарадж в этой связи говорил, единственное, что осталось от Махапрабху, а как же Чайтанья Чаритамрита? That's where Mahaprabhu, you want to know something, in the pages of Chaitanya Charitamritam, Mahaprabhu is fully expressed there. Если вас интересует Махапрабху, то обратитесь к страницам Чайтанья Чаритамрита, и ведь там он явлен полностью. In a living way. Живым образом. So. And in the heart of expressions of Mahaprabhu's devotees. И в выражениях, идущих из сердца преданных Махапрабху. When that Haridas of Madan Mohan
Krishna's Kaviraj is going for the ashirvad, the blessings of the Vaishnavas before commencing with Chaitanya Charitamritam, we're told that Haridas, who was in charge, the said sevak there, he would sing Chaitanya Bhagavat every night in an assembly of great Vaishnavas. And it said, he looked like the moon in the presence of so many stars with streams of nectar flowing. The Harikatha coming from his lotus mouth were like streams of nectar falling from the moon in an assembly of stars. Когда Кришнадас Кавирадж Госвами получил вдохновение, искал вдохновение, чтобы начать писать Чайтанья Чаритамриту, и обратился в храм Мадана Мохана за этим, то в то время, говорят, в том месте главным был преданный по имени Харидас. И по вечерам в то время он регулярно читал Чайтанья Бхагавату в окружении великих вайшнавов. И говорят, что это зрелище, когда он ее читал, было похоже на луну, которая окружена прекрасными звездами. Он, как луна, от луны струились потоки нектара, потоки его рассказов, и все это в окружении прекрасных звезд вайшнавов. All important, the angle of vision of the seer. Все важнее всего точка зрения смотрящего. The quality of heart of the hearer. Важно качество сердца слушающего. Devotion. Преданность. Shyameva spuratyada atakshi krishna namari nabhavyed graham indriye sevan mukhehi javaro shyameva spuratyada. Rupa Goswami saying the name of Krishna, the form of Krishna, the qualities of Krishna, the pastimes of Krishna, nabhavyet grahyam indriye, they're beyond the grasp of the mind and intellect. Рупа Госвами объясняет, что имя Кришны, качество Кришны, имя Кришны, облик Кришны, качество Кришны, деяние Кришны, все это недоступно, непостижимо для материального ума и разума. Connecting current is seva, sevan mukata. Но поток, что может нас связать, это поток служения, севан мукхата.